Уважаемый господин президент России, верховный главнокомандующий вооруженными силами России Владимир Путин, мы Нестер Метлицкий, Владимир Владимирович, Владимир Николаевич, Петр Николаевич, Людмила Игоревна, Людмила Ремовна, Елена Петровна, Юлиана Максимовна, Иван Максимович, Дмитрий Петрович, Серафима Дмитриевна, Виктория Владимировна, Майя Юрьевна, Стелла Владимировна, Татьяна Владимировна, мы вас поздравляем с праздниками, с Днем военно-морского флота, с праздником Следственного комитета Российской Федерации, самый лучший в мире. Поздравляю вас с праздником героев ВДВ на улице Ильинка, с Днем Ильи Пророка. И очень просим вас, многоуважаемого господина президента России, Верховного командующего вооруженных сил России Владимира Путина, избираться в 2024 году на выборы президента России Владимира Владимировича Путина. И поздравляем вас с предстоящей триумфальной победой на предстоящих выборах 2024 года, выборах президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, президент любимый всенародный. Всем героям ФСБ, МВД и армии родной посвящай наши песни, служить отчизне дорогой. Будем все мы вместе, на страже Родины стоите вы надежно. И триумфальной выдающейся победе на выборах 2024 года президента России Владимира Путина, двух президентских сроков Путина Владимира Владимировича 2018-2024-30-2030 года и на пост председателя правительства Российской Федерации Мишустина Михаила Владимировича, председателя партии «Единая Россия» Медведева Дмитрия Анатольевича, мы всегда верны, всегда во всем вам доверяться можно. Вы смелые защитники страны, всем героям ФСБ, МВД, ВМФ, морякам, ВДВ, десантникам и армии родной посвящаем наши песни, служить отчизне дорогой. Будем все мы вместе, солдат России, слава и отвага, страну родную защитит всегда и верность долгу воинской присяге. Штандарт президента армии, полка на Красной площади, в Санкт-Петербурге, в Москве, на параде военно-морского флота Российской Федерации и парад на Красной площади, посвященный 75-летию Великой Победы, самой лучшей в мире, на марше, на параде, на воинских учениях и в бою, и на груди геройские награды. Солдат России, он всегда в строю. Триумфальная победа на выборах 2024 года, на выборах президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Путин, Мишустин, Медведев, Колокольцев, Бортников, Шойгу, Володин, Матвиенко, Изменов ведут всех вперед. Славим мы подвиг солдатский, славим российский народ. Радости звонкие песни в небе звенят над Санкт-Петербургом и Москвой. Нашей победы радостной вестью над окрыленной землей. Два президентских срока Путина Владимира Владимировича 2018-2024-2030 года. Путин, Мишустин, Медведев ведут всех вперед. Славим мы подвиг солдатский, славим российский народ. Слава, ура, ура, ура! Великая победа России на века. Наша Россия, наш президент. Нас наша сила, право и честь. Слава и ура, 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 ура! Великая победа России на века. Господь Иисус Христос и Божья Мать и святая благодать с великою, святою, могущественной, процветающей Россией Владимировича Путина, Мишустина, Медведева, героев армии МВД, ФСБ, ВМФ, ВДВ, ВКС, Единой России, Народный фронт, правительство, Госдумы, Совет Федерации, администрация президента, Центральная избирательная комиссия, Москва, Санкт-Петербург, лучшие в мире. Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Ура, ура, ура! Великая победа России на века! Поздравляем! Много счастья, здоровья, успехов вам желаем! Владимир Владимирович Путин, президент любимый,
всенародный президент, все делает для счастливой, благополучной, самой лучшей в мире жизни россиян. Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь.